Распаковываем нашумевший Альдебаран. За короткое время у него появилось очень много поклонников и куча ненавистников. А еще поговариваю, что он подвинет Ганимеда и Тилию. Сейчас узнаем, к какой категории отношусь я. Внешне флакон похож на Тилию, точь-в-точь. А внутри сейчас узнаем. Очень интересно. Блин, очень интересное ощущение. Вот нереально крутые ощущения. Вот я, знаете, что чувствую? Белый яркий цветок туберозы поместили во флакон стиле. Вот сейчас читаю на фрагрантике пирамиду. Здесь у нас заявлено официально тубероза, паприка, чай мате и бобы тонка. Из всей пирамиды я бы выделил: первое это тубероза, далее специи, третье это деревяшки и четвертое, без которого аромат Квентина Биша не обходится, это металлическая, металлизированная нотка. Очень красиво здесь она дополняет этот аромат. Аромат я бы отнес повседневным, но знаете, к такому разряду повседневному идете вы, за вами идет этот километровый шлейф, а за этим шлейфом люди прохожие сворачивают свои головы. Вот такой вот аромат. Обязательно всем рекомендую, пробуйте. А сегодня, пожалуй, я обольюсь им. Альдебаран.